Доброе утро, дорогие коллеги. Меня зовут Кристина Савелова. Я отвечаю за работу с людьми в корпоративной сети и расскажу сегодня, какие инструменты за эту осень мы успели протестировать и какие результаты получили. Вначале немного истории. Сентябрь встретил нас ямой по укомплектованности. Что такое укомплектованность? Это отношение фактического штата пиццерии к планируемому штату. Как мы считаем этот планируемый штат? У нас есть калькулятор штата, наш собственный, который мы в нашей корпоративной сети разработали. Он считает необходимое количество сотрудников для каждой пиццерии, исходя из прогнозируемых продаж ближайшего праздника. Соответственно, это цифры на 27 августа. С такой укомплектованностью мы встретили 1 сентября, исторический день с самыми высокими продажами в нашей сети. И на носу нас ждало открытие еще 4 пиццерий. Откровенно говоря, некоторые открытия пришлось тормознуть и донабрать сперва еще сотрудников. Ну и продолжает над нами висеть достаточно высокая текучесть, особенно по курьерам. Самые большие проблемы, которые мы испытываем по найму, мы испытываем их в Москве, в Питере и Сыктывкар у нас в порядке, поэтому здесь и далее цифры и рассказ будет о Москве. Что делать с этим? Понятно, что неукомплектованность влияет и на скорость пиццерии, и на сертификаты, и на стоп-минуты, и на рейтинг, и вообще достаточно дорого нам обходится в деньгах. Поэтому мы решали две задачи. Что делать и кто все это будет делать. У нас в октябре появилась команда по HR и обучению. Мы работаем по системе еженедельных спринтов и утренних скрамов. Это помогает держать очень хороший ритм в работе, отсекать все неважное. Поэтому, когда мы объединились, мы сфокусировались только на проектах, которые влияют на найм, на текучесть, на укомплектованность, все неважное отмели и взялись за работу. И главной задачей было увеличить входящий поток. Если в онлайне мы работаем достаточно плотно, и, наверное, нет сейчас таких инструментов, которые бы мы в корпоративной сети не протестировали, то по офлайн коммуникациям были пробелы, до которых просто руки не доходили. Много что за осень протестировали. Расскажу сегодня про учебные заведения и листовки. Учебные заведения. Мы обработали все колледжи, вузы, техникумы, не только пищевые, а любые, в зонах доставки наших пиццерий. Получилось 78 колледжей, за 1,5 месяца удалось обработать. 31 заведение согласилось в той или иной степени с нами сотрудничать. На сегодняшний день 16 заведений согласились либо разместить наши плакаты, здесь на слайде плакат, который мы создали для учебных заведений, либо разместили в своих соцсетях посты с нашими вакансиями. И мы поучаствовали в 2 ярмарках вакансий и провели 4 презентации компании и работы в нашей компании перед студентами. Должна сказать, что это все бесплатные взаимодействия. У нас есть еще несколько платных предложений, мы пока их отложили до второй волны. Еще должна сказать, что каждое учебное заведение требует индивидуального подхода, потому что взаимодействие с работодателями там решают всегда разные должностные лица, либо разные отделы, поэтому в эти вузы либо колледжи надо не только звонить, нужно приезжать, как мы делали, и уже на месте договариваться, выяснять, а кто то самое лицо, с которым нам нужно найти общий язык. Еще есть пара запрещенных приемов, я о них могу в личной беседе рассказать, публично не буду. И листовки. У нас 2 вида листовок. Это листовки о работе курьеров внизу с машинкой, макет, ну и условно назовем просто листовки. Стратегию мы приняли следующую. Раз в 3 месяца по всем зонам доставки наших московских пиццерий мы разносим листовки о работе курьеров под дворники автомобилей. Такая гигиеническая тактика. А просто листовки мы раздаем. У нас есть 4 промоутера, в 4 часа в день, в самые трафиковые часы, возле станции метро, просто раздаем листовки. Спасибо нашему BTL отделу, Лене, Виталику, стало возможным благодаря им. Соответственно, вот так выглядят наши промоутеры. Мы им сделали накидочки, работа в Dodo, по-моему, с оранжевыми плащами вообще смотрится супер ярко и заметно. И наши промоутеры не просто раздают листовки, они еще могут, они обучены записать контакты того прохожего, кто стал задавать вопросы, стал интересоваться, чтобы эти контакты мы передали в колл-центр и сами этому человеку позвонили и не потеряли его. Цифры. В общем, никто не ожидал, что с листовок о работе вообще будут звонить. Вот цифры по звонкам по Москве, это только звонки входящие, возможно, цифры немного выше, потому что мы не можем отследить тех, кто с листовки пошел на сайт и заполнил анкету. Таких пока не можем отследить. На самом деле превосходят даже некоторые работные сайты по отклику.
Да, здесь должна быть мораль. Мораль проста. Не нужно недооценивать офлайн-каналы. И даже если вам кажется, что там будет отложенный эффект, мы по листовкам тоже ожидали отложенный эффект, все равно обязательно тестируйте, пробуйте. Тем более, ну, например, листовки вообще ничего не стоят, откровенно говоря. Результаты, в принципе, по осени сейчас посмотрим. Листики падают. По эффективности мы увеличили бюджет, можно видеть, как он рос в октябре, составил 213,5 тысяч рублей. Это бюджет по найму по Москве, по ноябрю пока, к сожалению, данных нет. Это цифры без учета услуг колл-центра, без, например, зарплаты промоутеров, только каналы найма. Но при этом нам удалось снизить также при высоком бюджете в октябре стоимость нанятого сотрудника по Москве. На сегодня нанятый человек нам обходится в 2500 рублей, будем продолжать снижать эту стоимость. Однако стоимость контакта имеет тенденцию уже третий месяц на снижение. На сегодняшний день контакт стоит нам 127 рублей по Москве. Что такое контакт? Это любая анкета, либо любой входящий звонок к нам по вакансии. Соответственно, мы увеличили каналы найма, увеличили бюджет. По октябрю мы получили 2000, примерно 200 входящих звонков по кухне, по курьерам вместе по Москве. Начала с укомплектованности, поэтому я ее закончу. Здесь можно в динамике посмотреть, как она менялась. По кухне и по курьерам в октябре очень критически упали. Тогда как раз укомплектованность стала целью номер один нашей команды по HR-обучению и остается ею. За ноябрь удалось подрасти, но еще не до конца. Наша цель — это 100, поэтому будем продолжать работать. И также это наш ОКР на ближайший квартал. Я благодарю за внимание. Если есть вопросы или предложения, пишите. Резюме тоже можно мне присылать. Передаю слово Тамаре.